В детстве мне казалось, что дом по ночам сам умеет себя беречь. Разобранный стол тихо сам собой снова приходил в порядок, остывший суп снова становился теплым, оторванная пуговица будто сама возвращалась на место, а горячий лоб к утру сам по себе остывал. Что может знать ребенок, мама? О той невидимой стороне ночи, где женщина отдает свой сон по кусочкам, чтобы дом дожил до утра. Я понял это поздно. Я видел хлеб перед собой, но не видел той тишины, которая его готовила. Я просыпался укрытым, не зная, сколько раз ко мне подходили в темноте. Когда у меня что-то болело, я думал, что это пройдет само, но не слышал сердца, которое сжималось раньше моего. Детство, наверное, в этом и есть. Принимать за естественный порядок жизни ту любовь и тот труд, которыми тебя держат. А потом, в один день, понять: история каждого человека начинается в тишине матери. Потом я вырос. Я увидел, что не каждое лицо в мире похоже на дом, что не каждый голос успокаивает, что не каждое ожидание рождается из любви, что не всякую усталость несут ради другого. И тогда я снова вернулся к тебе, снова посмотрел на тебя и понял, что меня вырастили не годы, а та жизнь, которую ты день за днем отдавала мне, отнимая у себя. Ты дала мне не только жизнь, мама. Ты научила меня делить хлеб, нести боль без лишних слов, говорить так, чтобы не ранить, оставаться человеком даже тогда, когда никто не видит. Все доброе, что есть во мне, всю нежность, всю совестливость, все милосердие я получил от тебя. И теперь, когда смотрю на других матерей, я снова вижу тебя во взглядах, которые ждут у школьных ворот, в плечах, которые держатся до утра, под больничным светом, в руках, которые, возвращаясь с рынка, несут не только сумки, а целый дом. В женщинах, которые прячут свою печаль в паре над чаем и показывают ребенку только свою улыбку. Я понял, что цену матери узнаешь не только в собственном детстве, но и в тихой усталости других матерей. Сегодня я смотрю на тебя не только с любовью. Я вижу и то, как жизнь понемногу расходуется, чтобы стать будущим ребенка. Ты дала мне не только день моего рождения, ты оставила и во всех последующих днях сердце, способное выстоять. Поэтому для меня твое имя не только мама. Это тепло хлеба, это тепло дома, это нежность в голосе, это тот первый свет, который, даже когда сгущается тьма, не дает человеческому сердцу окончательно погаснуть. Как хорошо, что ты есть, мама. Сегодня за все добро, которое ты оставила в моей жизни, я говорю тебе: с Днем Матери!